Привет, мои ловки! Я очень рада видеть вас на этом видео. Меня зовут Ловка, и сегодня я вам расскажу про моих учителей. Так как я уже в шестом классе, у меня есть очень много предметов, и, как вы понимаете, очень много учителей. И поэтому я хочу вам рассказать про этих учителей. Так что не будет медлить, и погнали! Первая учительница, про которую я хочу рассказать, это, конечно, моя классная руководничка, Знакомьтесь, я зовут Татьяна Владимировна. Вы нас называете украинскую мову и украинскую литературу. Пожалуйста, не меня. Я понимаю, вы многие русские, а я украинка. Пожалуйста, не меня. Ну, давайте дальше. Она у нас такая вот хорошая женщина. И на выгляде где-то ну, 40 или 50. И она такая как вам сказать, она может накричать, но не так, прям настолько, что прям крышу сносит. Типа как-то так. Итак, дети, зараз мы записываем 8 вересня классная работа. Потом мы с вами напишем домашнюю и людей может овыдпочевать. Почему у меня учительный стол села? извиняемся. Сейчас мы с вами быстренько все напишем, и тогда вы будете свободны. Это безобразие, мы все стираем. Так. Додица, что ты там робишь? Ничего, ничего. Да вы смени. Так, где давали? Давай то дали. И она у нас так и на укрмове и на украинской литературе. Про чувстволику я уже рассказала. Погнали к следующему. Следующий учитель. Ой, запуталась. Следующий учитель это у нас математичка. Как на удивление она у нас не сильно истеричка. Ловко, что ты сказала Не, думаю, а что нельзя Нельзя так сказать Или ты что-то имеешь против Не не имею, хорошо. А не вставай на стол Давай лучше математики слушать Визит. Да, ребятки, даже ЛПшки сварятся. Добрий день, учні, добрий день, да. І так, сьогодні ми з вами повторимо десяткові дроби. Відкривайте зотчити і записуйте 8 вересня, класна робота. І отак от проходить, проходить, проходить проходит урок, і дзвонок йде потім. Далее она говорит, Идите на парарву, а на следующем уроке мы продолжим. Ну, она и бывает кричить, конечно же. Как же без этого? Ой, господи. Джессика, что ты там робишь? Да что такие? Я ничего не роблю. Вот, ничего не робишь. А почему ты развязываешь приклады? Кино дождь Давайте, типа там есть приклады. я не, не хочу писать. Ну добрый, я пишу вообще-то. Не видно, как ты пишешь. Итак, где ты Продолжаем. Наступный учитель это информатик. Мы очень любим его уроки да-да-да. Мы все любим его уроки, потому что мы там на компьютере, когда сделали задание, можем играть на компьютере в Roblox. Ну, а будут другие игры, которые там есть. Итак, дети, вам нужно сделать тест, который я вам включив на компьютерах ваших. Робому, и я вам даю оттенку. Ну, ребят, типа здесь есть компьютеры. И вот мы сделали. Идем вызывать шедевр. Хоп, представим, что это реально шедевр. <coughs> Ось. Так, прозвище. Здесь Валерия. Ага, здесь Валерия. Хорошо, тебе 10. Ой, держи. Ой, десяточка. Как круто. Да, ребят, я вставила свое настоящее имя. Зюсь Валерия. А в такие боти я Зюсь ловко. Очень странно. Так, стираем. Едет на парырву. И ушел. До свидания. вчителька. Це в нас вчителька з історії. Я не буду вам розказувати, яка вона. Я вам краще вже продемонструю це. Ну і смотрите. Це нас сперли. І так, діти, добрий ранок. Добрий ранок. І так, хто згадає, як ми пишемо зошиці з історії? Я Василиса. Ребята, если что у меня нет в реальной жизни Василиса в классе. Э -э так, на полях мы пишем число и номер урока. Так, правильно. Э так это. Так. Вот у вас есть поля. Вы и пищить. То есть так. Это угу. должно перелететь сюда. Опа. Но не все так шикарно, как должно казаться. Бывает и такое. Так, задняя парта. Что там происходит? Ничего. Ладно, продовжуємо. А буває таке. Так, я не зрозуміла. Я не зрозуміла. Так, хто це зробив? Хто це сюди кинув? Быстро всі признавайтеся. Признавайтесь. Хорошо. Если никто не хочет признаваться, то тогда всем, всем учить. Если никто не хочет признаваться, то вот вам первый, второй, третий параграф. На сцену удивляешь. Це кинув. больше такого не повторялось. Понял? Быстро иди и вытеряй. Так, домашнее задание я вам задала. До побачни. До побачни. Эх, придется идти мыть тряп. Ось такая у нас истеричка, можно сказать. <laughs> ну, сейчас станет читатель, то есть учительница, представляю вашему вниманию, та там. Жительку, яка у нас веде, природознавство і географію. І я не буду говорити, яка вона, лучше, подивіться самі. Так, ще скільки у нас минут перерва? Ще 2 минути. А, ну добре, зараз я підготуюся, а де тряпка? А, у нас платон витре. А, ну хорошо. В реальной жизни мой одноклассник Платон не такой. Я просто ре решила так им сделать. То есть взять... Ось. Давай в этой рай. И тогда мы с тобой и со всеми будем вести урок. Так, звонок уже продзвенил. Типа продзвенил. Ребятки, хорошо. Так, сядем на свое место. Итак, сегодняшняя наша тема. Так, сбираем. Все дописали. Как я сказала. Пошить, пошить. Все дописали. Так, нет. Жду. Дописали. Угу. Итак, Василиси 10, Платону 6, Джессики 3, даже Платону 6, в общем-то, согласна. Кати, никакую оценку, она вообще сегодня не напротивала. Ну, Лере тоже 10 ловки. Тоже 10. Все, идите на парарби. Ну и это был последний читатель, как вы помните. На... Надеюсь, вам было интересно смотреться на моих читателей и узнавать, какие они были и есть, я не знаю, сейчас. Поэтому с вами была Лока и всем пока! Василис, пошли, пошли быстрее домой. Это уже так и домой хочется. наконец домой.